И всем доброго здравия, дорогие друзья. Значит, вот сегодня 7 февраля, вторник 2023 года, побережье Черного моря, село Дивноморское. Есть такое здесь курортное место, куда многие приезжают. Вот сейчас зима, и вот я показываю, какой сильный ветер гуляет тут по верхушкам деревьев. Видно, как их раскачивает очень сильно. Ну и, конечно же, в ожидании того, что этот ветер переносится на море, и на море должен быть шторм, я отправился посмотреть на это самое море, и вот сейчас покажу, что я увидел. Ребята, такого спокойного моря я еще не видел. Вон видно, прям как ветер дует от берега, но все равно море очень спокойное. Вот подошли красавицы, лебеди. Вот, вода теплая получается. Да. Вот они подплывают, они уже знают, что если есть человек на берегу, то значит от него прилетит съестное. Но увы и ах, я не знал. Вот, не запасся корочкой хлеба. Обычно они берут с удовольствием. Вот. Ну, собственно, а море, смотрите, тише, благодать, спокойно. А там сзади меня там просто бушует ненастье. Вот они подплыли, попрошайничают. Дай чего-нибудь, их жаль. Хоть беги за корочкой хлеба. Красавицы такие вот. Первый раз их вижу. Видите, как она смело передо мной тут красуется. Ага. Вот они приземлились отдохнуть, подкрепиться. Вот чего-то надо им было. Какие лапы крупные, черные, загорелые на африканском солнце. Ну все, они поняли, что дела не будет, от меня ничего не поймешь. Он как вытянул крыло себе. Ага. Вот они парами промышляют здесь. Да. Поплыли дальше. Сгрустнулось, конечно, не получилось подкрепиться, но ничего, сейчас рыбешку поймает. А вон тоже то ли чайки решили поплавать. Да, похолодало им сейчас, не сладко, как они вон